Уже не просто визит коллег, а встреча добрых друзей. От такого по-настоящему доверительного формата выигрывают обе стороны. Если раньше на притирку, обмен информацией и контактами уходило какое-то время, сейчас его сжимают по максимуму. Надо успеть все и побывать везде. Визит в Нижнекамск уже третий по счету. До этого делегация Таифа побывала в Тобольске и посетила крупнейший в стране нефтехимический комбинат «Запсибнефтехим». Затем был ответный визит коллег из Сибура на Казань-Оргсинтез и Казанскую ТЭЦ-3. И вот город на Каме и площадке Нижнекамск нефтехима. Уже в самом названии компании присутствует и название города, а сам Нижнекамск в Татарстане справедливо называют нефтехимической столицей. В этих взаимных переплетениях глубокий смысл. По сути, Нижнекамск в хорошем смысле слова город-завод, а Нижнекамск нефтехим, если хотите, завод-город. Тут нет никакой путаницы. Фактически город на Каме и возводился вокруг самого предприятия. Нижнекамск нефтехим был задуман стратегами из ЦК партии как один из крупнейших в Европе нефтехимических комбинатов. Таким он и стал. Соответственно, росли корпуса заводов, выпускалась новая востребованная продукция, росли улицы и проспекты Нижнекамска, появлялись детсады и школы. А еще крепла теперь уже знаменитая нефтехимическая школа. Особенно в таких направлениях, как производство синтетических каучуков и полиэтилена. До сих пор специалисты этой школы востребованы на всей территории бывшего Советского Союза и работают на ведущих предприятиях отрасли, отметил, приветствуя коллег из Сибура, генеральный директор ПАО «Нижнекамск нефтехим» Айрат Сафин. Куда бы ни ткнуть, везде будут люди с Нижнекамска. Это говорит об истории, говорит о качестве наших специалистов, об их востребованности. Редко где в стране можно увидеть, когда основа города начала закладываться после того, как начался запуск такого большого предприятия. И, конечно, здесь есть определенные и исторические моменты, но вместе с тем и грандиозность. Да, если посмотреть на карту, то явно видно, что по своим размерам Нижнекамск нефтехим город напоминает. Очень радует, что у нас совпадают во многом ценности, связанные с развитием, с улучшением. И развитие это касается не только производства, но и таких важных составляющих, как качество жизни людей, создание комфортных условий для отдыха, занятий спортом и так далее. В этом плане Нижнекамск также пример показательный. За последние лет 10 он превратился в один из красивейших городов Татарстана. Удалось ли это оценить гостям из Сибура, честно говоря, осталось загадкой. Программа пребывания, которая изначально была рассчитана на 5 дней, была спрессована до 4. Из нее убрали все экскурсии и культурные мероприятия. А вот деловая часть осталась неизменной. Презентации и сессии вопросов и ответов в офисе сменялись объездами промышленных площадок. День первый целиком посвятили такому направлению, как синтетические каучуки. Нельзя сказать, что для Сибура производство синтетических каучуков – это абсолютно новое направление, но по отдельным позициям, например, что касается бутилового каучука, Нижнекамск нефтехим является лидером и в России, и в мире. Поэтому задача обменяться опытом – это раз, и второе – определить, как совместными усилиями развивать то или иное направление. Среди таких направлений, например, производство изопренового каучука, Нижнекамск здесь несомненный лидер. На его долю приходится 37,8% глобального рынка. Наши нефтехимики производят 16,3% бутилового каучука и входят в этом сегменте в топ-3 мировых производителей. Однако цель этих объездов, конечно, не только и даже не столько демонстрация достижений. У коллег из Сибура много прикладных целей и задач. Поэтому большинство вопросов очень конкретные. Как организован учет производства брикетов каучуков? Какой процент отбраковки? Как это влияет на себестоимость? Опытный производственник Олег Нестеров готов все рассказать, а если нужно, и показать. Ну, конечно, открыто. Здесь никаких вопросов нет, любой вопрос. И они также открыты, очень готовы помочь. Приятно поражает тот масштаб, то развитие, которое происходит. Сейчас это вот новая мощность, которую построили и запустили в этом году ДССК и термоластопласты. Молодцы, прям очень устойчиво наращиваете продуктовый портфель. Абсолютно партнерский разговор, разговор профессионалов, спокойный. Есть интерес со стороны компании «Сибур», конечно, с точки зрения бизнес-процессов, управляемости. Есть абсолютно понятный обмен практиками. Вопросы технологии, автоматизации производства, качественной организации ремонтов оборудования вызывает, если не споры, то живое обсуждение. И в ходе дискуссии все чаще звучит уже привычное: можете поделиться, какие посылки закладываете в эти проекты? Конечно, можем и поделимся, отвечают коллеги из Нижнекамска. Причем обмен лучшими практиками идет по всем направлениям. Обмен взаимный. Какие методы мотивации и стимулирования персонала у вас существуют? Интересуются коллеги из Сибура.
Есть возможность более 100% премии получить? Ну, оценку более 100. 40, 40, 20? Нет, если полностью показатель выполнять это 100%, в эти 100% идут положения премирования за экономию энергоресурсов, это совсем другие статьи премирования. Это рабочие процессы. И сибурцев волнуют одни и те же вопросы, что и нас. То есть те же самые производственные, экология. И мы сегодня смогли обменяться мнениями и понимаем, что уровень понимания, уровень решения вопросов, он практически одинаковый и в одной плоскости. Такое партнерство открывает новые горизонты и для Таифа, и для Сибура, а в перспективе грандиозные возможности для объединенной компании. Один из наглядных примеров производства собственных катализаторов на Нижнекамск нефтехимии. Его на предприятии открыли сравнительно недавно, а до этого закупали важный компонент цепочки производства каучуков на стороне. Совершенно верно. Катализаторы для дегидрирования изобутана были у нас покупные. Потом была построена фабрика на 2000, производительность 2000 тонн. Значит, с учетом опыта того производства старого, мы, значит, вот это новое современное производство уже построили, производительность 3000 тонн в год. Для Сибура тема более чем актуальна. Компания сейчас закупает катализаторы и, конечно, сразу вопрос. А сможете удовлетворить наши запросы? Ответ ожидаемый. Присылайте заявку, оперативно рассмотрим. Если раньше для нас был недоступен, то сейчас это один из таких перспективных, правильных вариантов, чем нужно заниматься. Широкий спектр вопросов связан с экологией и охраной окружающей среды. Нижнекамск нефтехим в этом плане пример показательный. И дело не в выделенных суммах и количестве проведенных экологических мероприятий. Хотя показатели эти более чем внушительные. По итогам 4-й по счету экологической программы, рассчитанной на 2014-2020 годы, реализовано 423 мероприятия на общую сумму более 7,2 миллиарда рублей. Компания реально много делает для снижения экологической нагрузки и добивается здесь хороших результатов. Кроме того, Нижнекамск нефтехим практически полностью обеспечивает город всеми водными ресурсами. Мы полностью город обеспечиваем водой. Мы также полностью очищаем все стоки города, поэтому разорвать связь между Нижнекамском нефтехимией и Нижнекамском невозможно. Это вопрос даже не экономики, это просто вопрос правильного отношения к жизни, правильного отношения и целеполагания вообще, как должен строиться бизнес, как должна развиваться компания и как люди должны ощущать себя причастными к тому, что мы делаем. И важно очень формировать у людей отношение бережное ко всему, что нас окружает. Эти передовые во всех смыслах объекты показали коллегам из Сибура станцию очистки воды и уникальные в своем роде биологические очистные сооружения Нижнекамск нефтехима. Такого типа сооружения я первый раз в жизни вижу. Ну, то есть забота вот, об экологии, я несколько вопросов вы слышали, прям задавали, она присуща и предприятиям Сибура тоже. Мы тоже стараемся вместе с городами присутствия идти вот в экологические какие-то темы, связанные с насаждениями. То же самое парки реликтовые, у нас тоже это все присуще нам. Мы на это обращаем внимание, это та ценность, на которую мы все ориентированы. Что касается взаимодействия с городом, я вообще здесь не вижу больших проблем, потому что, реализуя современные проекты, мы, по крайней мере, я знаю часть практики Нижнекамск нефтехима, используем, как говорится, наиболее современные доступные технологии, да, в том числе в части экологического воздействия, там, начиная от очистных или очистки воздуха, да, очистных сооружений по воде или очистки воздуха. Итоги визита делегации Сибура в Нижнекамск подводились с участием всех заинтересованных лиц и акционеров. На прямой видеосвязи с Нижнекамском из Казани руководители Таифа Альберт и Руслан Шагабуддиновы, а также Сибур-холдинга Дмитрий Конов, генеральный директор ООО «Сибур» Михаил Корисалов, руководители Казань-Оргсинтеза. Пожелание быстрее переходить от формата вопросы-ответы в режим диалога. Он уже идет и довольно интенсивно, заверили в Нижнекамске. По сути, формируется объединенная команда, как коллектив людей, единомышленников, инженеров, которые понимают технику, технологию, которые знают, какие у них есть проблемы, они знают теперь, у кого можно поинтересоваться лучшими практиками, как это можно эти проблемы решить. Поэтому действительно сейчас уже идет именно диалог коллег, диалог
друзей. В продолжение ровно через неделю в программе «7 дней» мы расскажем о визите делегации Сибур на крупнейшую в Татарстане теплоэлектроцентраль Нижнекамскую ТЭЦ ПТК-1 энергетической компании ТГК-16, которая была серьезно модернизирована в последние годы. А также узнаем, какие грандиозные проекты реализуют нефтехимики в Нижнекамске. Побываем на площадках строящегося нового этиленового комплекса и энергостанции ПГУ ТЭЦ ПАО «Нижнекамск нефтехим». Тимур Бекмурзин, Андрей Ключников и Владислав Поташников. 7 дней.